за тиждень, коли власна команда відвертається від тебе. Сейчас вы вернетесь в свои дома и найдете там черную метку. Вы должны вручить ее самому слабому среди вас. Самое слабое звено. Ярик ленивый, у него коленки болят. Коленки. черт три недели ни хрена не делает. Аня Голубцова ленится абсолютно во всем, всегда и везде. Она не командный игрок, тормозит постоянно на наши конкурсы. Что ты бы абы помститися? Здесь 40 тысяч гривен. Но чтобы получить эти деньги, тебе нужно сбивать участников своей родной команды. Ну, их всегда приятно держать в руках. Поквитаться с ними за все обиды. Сейчас вы меня получите. Мне просто хотелось его утопить в бассейне. я вам сейчас так докажу, вот какой я крутой. Они сами отправили меня в команду девочек. Ну, цей те же в женской команде, а на другий теж топ да, в мужской. Ему 41, это Це точно. Я его уничтожу на молекулярном уровне. Мне наплевать на их мнение. Чи залишишься верным, коли суперники примут тебе краще за рідну команду? Анечка, здравствуй. Анечка, здравствуй. Анечка. здравствуй, родная. От мужского коллектива. Да. Вам цветочки. Тиждень выборов» та спокус. Дивіться.